Всем привет! Канал Энергия Человека, я ведущий Крутой Сергей. Сегодня решил для вас снять ЕГФ. Как видите, у меня все подготовлено, свеча вот она. Это зажигалка, которая будет зажигать свечу. И на телефоне у меня ЕГФ, как обычно, в принципе. Пока что нету такого нормального, но будет на телефоне. Уже давно такого видео не было, поэтому решил для вас заснять. Но не буду томить, что ЕГФ будет сниматься с Георгием Михайловичем Вициным. Это был замечательный советский актер, который снялся во многих фильмах советских, ну и не только. Он занимался многим другим. Биография будет немножко описана, рассказ небольшой, кто не знает, кто такой Вицин, Георгий Вицин. А с меня, как всегда, хороший ЕГФ и связь с этим человеком. Ну что ж, начинаем. Вицин, Георгий Михайлович Вицин. Биография. Ранее года. Родился 5-18 апреля 1917 года. Теорики. Ныне Зеленогорск, в составе Санкт-Петербурга, в тогдашней Финляндии. Об этом свидетельствует запись церковной книги Крестовоздвиженской церкви на Большой Посадской улице, где его крестили. Однако в поздние официальных документах дата рождения стала значиться 23 апреля 1918 года, а место рождения Петроград. Это произошло из-за того, что его мать в 1920-е годы, устраивая в оздоровительную лесную школу, сделала его моложе и исправила год рождения на 1918, 23 апреля 6 мая являлся днем его именин. Первоначально фамилия будущего актера также выглядела иначе — Вицин, но позже из-за ошибки по-спартийски букву «и» сменилась на «и». Его родители были родом из разных краев России. Мать Мария Матвеева из Пензы, отец Михаил Егорович из села Небылое Владимирской губернии. С искусством оба никак не были связаны. Когда Георгию Вицину было 8 месяцев, семья переехала в Москву. Мать устроилась билетершей в колонный зал Дома Союза и часто брала сына с собой. С 12 лет Вицин начал выступать на школьной сцене, как правило, в амплуа отрицательных героев. 1926-1933 года учился в Московской школе семилетки номер 26, 1933-1934 в театральном училище при Малом театре, ныне Высшее театральное училище имени М.С. Щелокина. Оттуда был отчислен с формулировкой за легкомысленное отношение к учебным процессам. В 1934 году поступил в театральное училище при театре имени Вахтангова, ныне Театральный институт имени Бориса Щукина. 1 октября 1934 года был зачислен в театральную студию МХАТ II, где учился Серафима Бирман, А.И. Благонравова, В.Н. Татаринова. Все в Москве. В 1936 года актер с театра студии под руководством Н.П. Хмелева. В 1937-1969 Московский драматический театр имени М.Е. Ермолова, куда вошла театр-студия. 1969-2001 театр-студия киноактеров «Все в Москве». Карьера в кино. Дебют актера состоялся, как считался, в эпизодической роли опричника фильма «Иван Грозный» С.М. Эйнштейна 1944. Однако, по словам Цукермана, скрупулезно собиравший все факты его жизни, актер как-то
признался ему, что Эйзенштейна он в глаза не видел, а дебютировал в 1945 году в фильме Сергея Юрьевича «Здравствуй, Москва». Известность пришла к актеру после фильма «Запасной игрок», в котором он исполнил роль Васи Веснушкина. Вслед за этим снялся фильм «Она вас любит». Несмотря на то, что в этих картинах он исполнял роли юных пареньков, актер был уже далеко за 30. Застенчиво и отзывчивые его герои приглянулись зрителю. В то же время он снимался в исторической ленте композитора Глинка и Белински. Широкую известность актеру принес образ труса, воплощенный им в комедии Леонида Гайдая «Пес Барбос и необычайный кросс», «Самогонщик», «Операции» и другие приключения Шурики и «Кавказская пленница» или «Новые приключения Шурика». Актеру часто приходилось играть персонажа пьяниц. В этих роликах он был очень убедителен, так как обладал специфическим голосом и внешностью. В реальной жизни актер не пил и не курил, вел здоровый образ жизни, увлекался дыхательной гимнастикой и йогов, но в «Кавказской пленнице» актер все-таки пришлось выпить настоящего пива, поскольку отвар шиповника, который потребовал актер, в кадре выглядел неубедительно. Среди других героев наиболее известной роли актера авантюрист Сэм в «Деловых людях», новелла «Вождь краснокожий», Миша Бальзаминов и «Женитьба Бальзаминова», сэр Эндрю в «12 ночи», волшебник в старой сказке и хмырь в «Джентльмене удачи». Вицин также обладал талантом в декларации и многие работы над озвучиванием мультфильма. До преклонных лет актер выглядел очень молодо. В 30 лет он сыграл 18-летнего Вася Веснушкина в фильме «Запасной игрок», в 46 25-летнего Миша Бальзаминова, «Женитьба Бальзаминова», в 59 принца Кукимора, по сюжету ему 20-30 лет, фильмы «Пастух Янка». При этом талант позволял ему играть и возрастные роли. В частности, в 38 лет актер изобразил деда Мусия в картине «Максим Перепелица». Он также был художником, рисовал шаржи и актеров, пробовал себя в скульптуре, графике, живописи. С наступлением 1990-х годов актер совместно с другими участниками Троицы начал много гастролировать по стране. До последних своих дней играл в Государственном театре киноактера, ныне Центр театра и кино на Поварской. В последние годы жил очень скромно, отдав свою большую квартиру в центре Москвы дочери Наталье, перебрался в Хрущевку в Староконюшенском переулке, крайне ограничивал общение со сторонними людьми, избегал встреч с журналистами, практически постоянно находился в квартире, выходя на улицу только покормить голубей. От помощи отказывался, говоря: «Не могу взять, ведь люди последние отдают». После 1995 года не снимался в кино. Все. Я записал видос. Давай попробуем узнать, что у нас. Мы зажгли свечу и включаем НГФ. Я хочу связаться с Георгием Михайловичем Вициным. Я хочу связаться с Георгием Михайловичем Вициным. Я хочу связаться с Георгием Михайловичем Вициным. Георгий Вицин может ли ответить нам на вопросы?
Ладно, будем задавать потихоньку вопросы. И постепенно на них будут ответы появляться. Надеюсь, будет все понятно. Георгий Вицин, скажи мне, в каких фильмах ты снимался? Ладно. Какой был самый лучший фильм, в котором ты снимался? По твоему мнению. Георгий Вицин, ты сейчас здесь находишься? С нами? Да. Давненько уже, значит, не снималась. Ну и поздно начиналось, пока подготовил все оборудование. Георгий Вицин, можешь ты нам ответить на вопросы? Сейчас возьмем. Так, какой-то был ответ. Скажи мне, что сейчас ты видишь перед собой? Скажи, Георгий Вицин, ты ушел с физического тела, потому что пришло время? Почему самые лучшие картины, в которых ты снимался, присутствовала ваша великая троица Вицин, Моргунов и Никулин? Может ли нам ответить Вицин или кто-нибудь за него на эти вопросы? Ведь он
Угу. Кто-то ответил. Наверное, Вицин. Скажи, Вицин, когда я так общаюсь с духами, и именно с тобой, там, на том свете, тебе разрешается что-то говорить мне? Как так получается, приходят ответы от вас с того света, через что вы говорите? На это ответ, наверное, не будет вопрос. Что тебя привело в актерскую жизнь? Георгий Вицин, кем ты хотел стать, как будучи маленьким? Георгий Вицин, ты с нами еще? Хотел бы ты поменять все, если бы смог бы поменять в своей жизни? Ладно. Кто сейчас мне отвечал? Хорошо. Сможешь ли ты еще ответить на несколько вопросов, которые я задам?
Ты дружил с Никулиным или и с Моргуновым? Почему выбран был именно этот состав актеров для съемки картин, как «Операция Ы», «Кавказская пленница» и многие другие? Как ты развился в духовности? Каким ты сейчас стал духом? Ну, на каком уровне ты сейчас развился духовно? Георгий Вицин, в каком сейчас ты мире находишься? Что бы ты хотел передать своим поклонникам и любителям фильмов твоих?
Ответ на последний вопрос. Хорошо. Скажи просто что-нибудь на прощание. Ладно. Георгий Вицин. И отпускайте. Георгий Вицин. И отпускайте. Георгий Вицин. Я отпускаю тебя. Иди к небу. Ребят, вот такой ГФ получился. Было некоторых ответов. На некоторые вопросы ответов не поступило, так как Вицин не все вопросы отвечал. Вот так получилось. Хочу сказать, что кто меня смотрит впервые, можете посмотреть предыдущие видео, либо целые плейлисты. Возможно, что-то вас зацепит. Либо это видео зацепило уже, и вы обязательно подписывайтесь на канал. Будет интересно. Будет все дальше. Еще интересное видео. А с вами был Крутой Сергей. Всем удачи. Всем пока.